ждем, когда века потят, не стерчит вас. Почему встал без тысяч из вас? Я среди вас, снежный вас, как результат поспешный фаз. О чем теперь фаз подумал тут? Где-то видно, как будто кумату. Может быть теперь подонись машиной, или номерами тех, кто пушту. Только победите, кто у нас плачет, копоти, что копить всем криминал. Но мало того, что ты тут такой и глупый, так как оказалось, ты был сентиментальный. Каждый хоть раз побывал в одиночке, затем яркий свет. Дарил тебе бас, и ты стал плакать. Ты жалкий чек. Я когда родился, не рыдал как сучка. Я сразу сел. Врач потянулся, чтоб, но я ему съебался, пока цел. Я на первый взгляд кажу всем странным мудаком. Оно ведь так и есть, кто станет спать да под бекон. Кто держит дома тигров и скормил им чуть для пикс. Бой, я выгляжу как высохший, помятый чем-то хипстер. Всем говорил им там совсем иной мир. Зачем они потребили? Всем этим ребятам я говорил прежде, все мы тут потребители. И дал им поглядеть их разум наизнанку, будто они на пост не видели. И глупые начальники в душных кабинетах теперь для них не повеличили. На твой настрой будешь видеть их ухмылку. Зачем?
старі рампи, здається, що прошили пацифістов. Страна, я подумав, по якості падут, а вже ніхто не хоче двигатися тобі попутно. Як дуже дробек, ти сьогодні гадут, кому добре утро, тебе на все падут. Хуй, давай, іди, подахай большому брату, а большому рад вам, макашолкам, наркам, а тополим браком, і ще один счет на капу. Сука, лягушки, нами напролет, а том, как счет и падла. Ты же не мог, безнаказанно, в этих мышеловках сыграть. Теперь, сука, будешь наблюдать водопад зеленых цифр. Ты думал, он учил вас дышать? Ты думал, что он вам дал выбор? Спокойно, тот, кого где-то будет морфин, давно простой барыга. Я надеюсь, что ты знал.